Так вот, чтобы более детально вам рассказать и объяснить, что не так все страшно, и то, что мы прямоходячие, в общем-то, это позволяет нам сохранять наши позвоночные структуры долгие годы, и проблема, которая часто у людей возникает, зависит только от нас самих. То есть если мы будем пытаться вести тот образ жизни, я имею в виду образ жизни не в том плане, курим мы или пьем алкоголь, а образ жизни с точки зрения движений, с точки зрения совершения каких-то физических нагрузок, физической работы, правильно, понимая, как это делается, поверьте мне, эту цифру 40 мы можем смело перенести и на 50, и на 60. Проблема омоложения остеохондроза не в том, что мы стали хуже эволюционного за эти 20-30 лет, а в том, что мы просто не понимаем и не знаем, что надо делать, как надо двигаться, как надо сидеть, как надо поднимать тяжести, как надо совершать какие-то сложные виды физической работы. И наша задача сегодня и цель, я думаю, что хотя бы начать рассказывать, понимать, фиксировать эти знания у себя. И поверьте мне, в общем-то, все гораздо проще, чем есть на самом деле. Если человек будет понимать и знать ту информацию, которую сейчас мы с вами вместе обсудим, поверьте мне, что работы у врачей будет на порядке меньше. С одной стороны, это хорошо, с другой стороны, врача может быть не очень. Итак, покажу вам, что же такое позвоночный столб. Это атлас анатомии, по которому я лично учился в мединституте. Вот, посмотрите. Вот наш позвоночник. От шеи до копчика. Вид сбоку, вид фронтальный. Мы видим, что позвоночный столб представляет